Дорогая мама, пишу тебе, чтобы сообщить, что сегодня твой сын, рядовой Пицца, стал убийцей. Мы патрулировали территорию, когда напал враг. Засада! По нам! Полетели пули. Я не мог отличить своих братьев по оружию от врага, холодильных отщепенцев. Я был бессилен, пока не увидел, как эта скользкая тварь убивает майора Хавчика. Меня переполнил гнев, и я подарил этому фритюрному ублюдку закрытогробные похороны. Я уже не помню, почему мы сражаемся. Я уповаю на то, что когда война кончится, и настанет день, когда не станет отделения для мяса, отделения для овощей, и вся еда будет лежать друг рядом с другом. До того дня я твой сын, рядовой Пицца, 1-й батальон кухонных команд. Так, самоубийца! Ложитесь!